Саев Хасан Гарунович, проживаю в городе Одесса, улица Атлантия, дом 26, ровно с 80 -го года весны. Работаю э, полтора года, как меня избрали председателем Таировского поселкового совета. А сегодня наконец-то состоялось заседание судебное, вот, связанное с вашим гражданством, то есть подтверждением вашего украинского паспорта. он так, вы удовлетворены этим процессом на сегодняшний момент или нет? Я в корень не удовлетворен, потому что уже полгода переносится. Ну, наконец-то сегодня хоть какое-то там состоялось, но ну, опять-таки перенесли. Но я бы хотел бы, конечно, чтобы сегодня рассмотрели по сути дела, так как там и нечего рассматривать. Я еще раз повторяю не уезжая от этого города, я проживаю ровно 37 лет. Сколько надо еще жить, чтобы стать гражданином Украины? Это бред. Это мои оппоненты, которые проиграли мне ну, с большущим отрывом. Это они создают мне эти проблемы. Вы считаете, что получается служба миграционная в Одесской области, она как бы ангажирована вашими оппонентами, так или нет? Абсолютно верно. Значит, они основываются, что на проведенной проверке установлено, что я паспорт получил несправедливо. Не, не но с подачи это все, кто затеял, это мои оппоненты. Опять-таки, это Абертун, это те, которые прячутся в Рублевке, там, Абрамовы братья, Юра Инакиевский. За их деньги тут бегают их шавки и создают такие проблемы. Я вам больше скажу. За эти полтора года, еще нету полтора года, я прошел 37 судов. Вот это сегодня был 37 суд в районе в области в Киеве, в районе области в Киеве. Все 37 суд, суд, судебных заседаний в мою пользу. Потому что в самом деле ну, ничего, ну, ни до чего не могут докопаться, уже, уже копаются под мое гражданство. Я женат 82 -го года. У меня сын родился в 83 это ему 36 лет, 30, нет, 35 лет. Дочке 30, шестеро внуков трудовая книжка, домовая книжка, военный билет. Какие еще нужно документы? Учеба, где я учил. Все это фиксировано, все это есть. Как они себе вот думают все это аннулировать? Ну, может, думали, что сегодня такая технология, можно было бы, наверное, убрать с базы данных все мои данные. Последний вопрос. Было принято решение, как я понимаю, привлечь еще, кроме Одесского, Одесского отделения миграционной службы, еще и, скажем так, центральный аппарат. Для чего это сделано? Мы этого адвоката, но все это вопрос адвоката. Это, я даю это его сугубо вам. для того, чтобы протянуть еще время. Только эта причина. Я не имею никаких отношений к миграционной службе Украины. Мое заявление адресовано начальнику миграционной службы Одесской области. Причем тут Украина. Я к Украине, к миграционной службе Украины, не имею никакого отношения. Но суд все-таки принял решение, и как бы, я как еще раз к этому говорю, решение, решение принято аппаратуру. для того, чтобы растянуть еще время. А может что-то поменяется? А что может поменяться, я, я не представляю. Но вы считаете, что могут что-то еще найти, то есть будут какие-то, скажем так, э ну, ваши оппоненты будут какие-то еще формы, может быть, принимать там э, нападок? На вас, да пускай они принимают все, что они хотят. Я рассчитываюсь и надеюсь, мы живем э, в государстве, а не где-то в тундре. Я рассчитываюсь на законное решение этого вопроса. То есть вы считаете, что одни, вот сегодня можно было его и решить? Ну, я думаю, я уверен был, что сегодня решат, потому что там и изучать-то нечего. Поднимите всю документацию, и все видно по лестнице, где я работал, где я учился, где я живу, и все, все подтверждено. Но я вообще не понимаю, у них постановка вопрос на основании проведенной проверки. Какую проверку они провели? Они меня все допрашивали, мою жену допрашивали, домовую книгу смотрели, или мой паспорт смотрели. Это я случайно узнал, что принято такое постановление. Меня никто и не приглашал. И когда я пришел к начальнице миграционной службы... Я забыл фамилия как ее... Погребняк. Олена, да? Погребняк. Я пришел к ней с теми документами, она говорит, ну хорошо, оставьте, говорит, копии, мы будем рассматривать. И вот это вот рассматривает уже полгода. Я на этом не остановлюсь. Я дойду до самого верха. Если вот эта служба не будет наказана, я не успокоюсь. Для меня нет приоритета вот тут, чтобы меня признали гражданином. Я и так гражданин, я сам знаю, что гражданин Украины. У меня друзья с 80 -го года, еще не все померли, еще есть живые, с которыми я дружу. Но самое главное, это я в следующий раз сюда привезу, привезу, вот сюда, вот под это здание, минимум 200 человек, готовые люди, они знают меня. Они, у них задача еще ну, отвлечь меня от работы моей, основной работы. Но им этого не удастся. Я, я им говорил, говорю и буду говорить. Собаки лают, караван идет, крапка.